Директор департаменту житлово-комунального господарства і будівництва облдержадміністрації Андрій Вікторович Коломоєць, котрий розпорядженням голови Дніпропетровської облдержадміністрації, призначений куратором нашого міста, разом із виконуючим обов'язки міського голови Миколою Васильовичем Лук'яненком провели виїзну робочу зустріч із медичними працівниками, на якій розповіли про виконані поточні ремонти, роботи по підготовці до осіння зимового періоду, а також плани на найближчий термін. За это маленькое время, посмотрите, городище осветили. Здесь солнечные осветили. До 6 километров только провели освещение. Хорошо сделали, хорошо. Светло зимой будет, да. Вспомните год назад, когда мы пришли. В 7 часов вечера свет включался. В час ночи. Максимум полторой до утра света нет. Сейчас изыскали в бюджете деньги. Смотрите. Это не под выборы. И свет до утра во всех районах. Работаем нормально, работа налаживается в городе, видите дороги, видите институт, видите дома, видите сейчас самое главное, Андрей Викторович только приехал, первые люди спрашивают, цена на воду. В течение трех дней решил вопрос на первом подъеме устанавливается специальная аппаратура, которая стоит больше двух миллионов. Будет вода проходить специальную саночистку, и вода в городе будет без запаха, очищена. Дальше в плане замена старого оборудования на первом подъеме. Поэтому я вам скажу так, я очень благодарен. Благодарен тому, что область услышала нас, и Коломойца Андрея Викторовича назначила ответственным по жилищному комплексу в городе. Ідеть огромная допомога. 65 антивандальних люков привезли. Установили городе. Зараз привезли бачки, нові бачки. Ремонтуються дороги. На городище автобус льготний. Теж благодаря Андрію Вікторовичу. По поводу автобусу ми создаємо комунальне предприяти. В комунальне предприятиї будуть автобуси по нормальной ціні діти. Доповнив словами Миколи Васильовича Лук'яненка директор департаменту ЖКХ і будівництва облдержадміністрації Андрій Вікторович Коломоєць. Ви знаєте, що дійсно, все, що ми встигли зараз до перших холодів зробити, це теж немало. Ми освітили порядка 67 вулиць сьогодні, в яких світу просто не було. Ми тягнули по новому провода, встановили нові, нові світильники. У нас на сьогоднішній рік задача повністю всі вулиці, які без світу, установить энергосберегающее освещение, чтобы на бюджет было минимально снижено Это, во-первых, безопасность людей, но это цивилизация, наш город с вами. Я бы понял, если бы мы с вами были в какой то село, и там понятно, что один человек там регулировал, что не проезжает суд. Дальше. Тротуары. Тротуары должны быть нормальными, по которым можно просто нормально ходить. То, что сейчас происходит на Вермонтал, это будет комплексный проект сейчас, Николай Васильевич занимается техническим заданием под ним. Мы заводим нормальных проект в следующем году посмотрите, мы комплексно демонтируем. Сейчас делают дорогу, а рядом с этой дорогой стоит садик, и туда заходит подрядчик и делает прилегающую технику. Вот таким, вот таким образом мы будем с вами двигаться. Я думаю, что за 2-3 года мы вытянем ситуацию можно сказать, кардинально. Создаем одно предприятие с одним директором, с одним бухгалтером, с одной нормальной мощной базой. Технику, вы знаете, город мы уже привезли. У нас с вами, слава богу, такой фронтальный погрузчик, которого нет в округе, у кого. У нас с вами нормальный эскалатор. У нас с вами э, автогрейдер. А это штука поверьте. Вот, ну, я не пойму, если действительно улицы не будут убираться. Все максимально подтягиваем город. Мы э, отработали перечень вопросов самых необходимых на следующий год. Що касається. От не будемо точно какие якісь последствия. Ми будемо искать причину і глобально, щось це Андрій Вікторович запропонував заходи не тільки по роботі в сфері комунального господарства, а й по благоустрою міста. Наприклад, говорилося про створення нової зони відпочинку. У місті багато пустій. Це нормальна можливість для розвитку якихось зон відпочинку. І йде таке зараз активне обговорения на ну, да, украинском этого проекта. И уже э, порядка 600 у нас есть обращение, что в этом парке должно быть футбольное поле, в этом сфере должна быть аллея для того, чтобы молодежь могла, ну, для молодоженов, которые могут там на этой аллее ну, провести процедуру бракосочетания. Там должна быть какая-то детская игровая зона. То есть ну, городу надо сегодня создать условия для того, чтобы жители сами хотели и гордились тем, что они живут в этом городе. Наприкінці зустрічі Андрій Вікторович та Микола Васильович нагадали присутнім про існуючий комунальний контроль, громадську організацію, яка має право перевіряти експлуатацію технічних засобів, контролювати роботи по ремонту доріг, покрівель, відновленню зовнішнього освітлення, озеленення та благоустрою міста, і запропонували мешканцям активно брати участь у роботі комунального контролю з пропозиціями, спрямованими на наведення порядку і добробуту у Марганці.